Так, ну, то есть больше нам сейчас предстоит закрыть. Вот она, верхняя часть ленты. Что мы видим? Кроме того, что тут и тут не параллельно, мы видим, что здесь она внутри такая чистенькая. Здесь стараюсь кто-то подмазать герметиком. А внизу все в грязи. И в грязи, я думаю... Вот она. В грязи тут все не просто так или вот сравнение вверх. Почему? Потому что вниз все туда так или иначе, по-видимому, затекает. Постараемся не сейчас почистить ацетоном или бензином промыть и далее будем смотреть, насколько оно вообще все встает. вот это надо будет убрать герметик он тоже приклеился нифига не снимается, скосит с двух сторон стеной надо почистить будет вот так это все выглядит следующая серия удаление брусков ну, удаление, замена на новые значит, э -э здесь какой нюанс ну, вот видно, что, допустим, где-то гнит хотя тоже его значит если брусок сгнил совсем то откручиваем внешние винты и аккуратно таким потребуется обычный резак вот с этой стороны осторожно вот так проходим и подрезаем силикон и клей после этого брусок легко вынимается но если он не сгнил если он в более менее таком качестве если вы его хотите убрать то придется чуть похитрее действовать, потому что он довольно твердый, его так не оторвать. Значит, вам надо взять. Ну, получается, все-таки удобнее всего мультитулом такие. Начинаю там от самых дешевых за 900 рублей. Ну или удобнее, конечно, на аккумуляторе. Мультитулом вы просто выпиливаете нужный медленный прорез. И тут главное, когда пилите, не допилить до обшивки, поэтому очень осторожно придерживая двумя руками этот девайс, пропиливаете и брусок вырываете. Значит, вот, например, дальше схема такая: вы выпиливаете нужный вам размер, берете а, полиуретановый клей любой, полиуретановый, который по сути что-то типа монтажной пены из себя представляет, значит, мажете стыки и прижимаете крепко. Для этого потребуются любые струбцины. И с двух сторон вы просто обжимаете доской, чтобы... Ну, вот я вот эту доску приклеиваю, с этой стороны обжал. Вот. Будет доска окна. Ну, соответственно, поджимаете обязательно. И дальше клей. Уже там это разберется. Кстати, что тут? Вот В этот раз пузырями пошел. Ладно. Так. Сейчас я здесь выпилил лишнее. Вот эту вот всю часть я сейчас меняю на новый кусок делаем так восстанавливаем Значит, приклеили на горилла полиуретановый клей и где не важно стыки там пеной монтажные по плоскости ну, вот, уже все восстановили лишнее отрежем и соответственно вот этот тут тоже горилла залита то есть вот этот все будет держать это временно просто скоба так же как и это здесь тоже уплотнили все вот этот зазор заделали Ложили клей горилла, ждем пока сохнет и занимаемся вот этими двумя товарищами. Фиг знает. Вот это в принципе нормально. Но, наверное, нужно, но так, сейчас будем удалять вот эту вот планочку. Видно, что вот здесь вот она не имеет приликания, поэтому можно прямо вот здесь ее отпилить и отставить. Включаем машинку и, и... надо все-таки вставить. Аккумулятор а без него не Сейчас я перехвачу, чтобы двумя руками было удобнее. Главное тут не пропилить обшивку. Все, никакой хитрости. Дальше ножом подковыриваем и снимаем. Так, да, немножко поцепив, вынимаем ее. Вот я здесь немножко не допилил, сейчас мы это уберем. Ну, видим, что досочка, в принципе, в неплохом состоянии. Это клей такой зеленый. Но в целом, конечно, лучше поменять. Все, меряем. И нахлест я буду делать с перекрытием немножко, чтобы не по стыку стыковать, а нахлест Запасную сейчас сделаем, покажу как говорю, удаляем вот таким ножом. Оставка. Там, там Если не очень идет, такой козырный способ есть. Смачиваем. так вот этой части у нас же зачистить просто а -а -а. вот так после того как мы, своим результатом Приступаем к выпиливанию. И подготовки приклейки. Еще вопросы, какой инструмент нужен, без какого можно обойтись. Ну, в принципе, вот отружная машинка, если вы пилите не один бусок а четвертую тучу, а это то, что как раз придется делать в случае с караваном, то плюсы, несомненно, есть. То есть вы размечаете ручку, это самое, опускаете и понеслась. В чем плюсы? Да в том, что получается под 90 ровный стык и все это конечно ну, просто быстрее чем ручной пилой что в принципе можно также и в стусле пилить просто никакой разницы нет но если вам скорость важна очень то недорогая самая дешевая маленькая машинка признаю, будет тема наш брусочек вставляем примеряем убеждаемся что он ни хрена не сидит шучу сидит вот. и и в путь и при приделываем его а, вот соответственно конечно такие стыки лучше избегать здесь я скорее всего приклею такую длинную доску которая будет стыковаться вот с этим чтобы зафиксировать эти все вместе все делаем здесь клеем... А, полиуретановым. Здесь клеем полиуретановым здесь клеем полиуретаном здесь клеем полиуретаном для жесткости а на тут на заднюю сторону можно монтажный пеной прифигачить вот монтажная пена. А, вот брусок. Не хватает нам чего? Не хватает нам правильно водиться. Вот такой обычный тяжелый пульверизатор. Смачиваем древесину, и торцы мешают для клея. Звучит глупо, но почему-то такой причин, что он действительно немножко лучше берет, когда немножко влажная древесина. А эти торцы тоже сейчас сделаю. Все. Точнее, вот эти чуть-чуть влажные и наклей.